Как узнать, вкусный ли торт, который вы собрались отдать заказчику? Вариант — это отрезать кусочек внизу, чтобы не было заметно, а потом покрыть торт кремом. Поверили? Ну, это вы зря такие доверчивые. Итак, понятно, что это не просто торт, а торт с дверью. Чтобы ни вафельная бумага, ни цветы, ни мастика не таяли на торте, я покрыла торт ганашом на белом шоколаде. Его рецепт я выкладывала ранее в ленте. Если не хочется его искать, то напишите слово «ганаш» в комментариях, и я отправлю ссылку на рецепт. И если моя озвучка вызвала у вас недоумение, особенно в начале про отрезанный кусок или улыбку, то с вас сердечко.